Добрый день, ребята и родители. Сегодня у нас следующее стихотворение про волка. Но потом оно заканчивается волчком, поэтому называется «Волчок». Ну, ребята, чур молчок. Будет сказка про волчок. Дело было в старину, по старинке и начну. Жил да был серый волк, выл да выл серый волк. Дни и ночи напролет сам он думал, что поет. Песню пел он одну и ту же. Нет ее на свете хуже. Ухвачу, укушу, удушу и съем. Вот видите, сидит волк у нас на поляне. Рядом лес дремучий, луна светит. И он такую страшную песню поет. Рисунок на разворот. Волк, скажу вам наперед, хоть фальшивит, но не врет. Тех, кто песню слушает, он охотно скушает. Так представьте, каково слушать пение его. Каково лесным зверям жить с таким артистом рядом. До того он надоел всем, кого он... недоел. Впору даже волком взвыть. Стали думать, как тут быть, и придумали. Видите, все звери спрятались от него, боятся его песенки, потому что он может и вправду съесть. А он все ходит по лесу и поет свою страшную песню. Как-то утром волк проснулся, потянулся, облизнулся, спел любимую свою «Укушу, да разжую» и пустился чин по чину на обед искать добычу. Бегал, бегал, что за притча, где же, думает добыча, нет ни пуха, ни пера, ни зайчишки, ни бобра, ни мышонка, ни лягушки, ни неведомой зверюшки. А сверху старой ели две пичуги засвистели. Серый, вся твоя еда разбежалась кто куда. Все звери испугались волка и спрятались. Кто внизу, кто сверху свое дупло. И разбежались, чтобы он их не съел. Да, зайцы убежали, птицы улетели, мышата, лягушата, и те усвиристели. И легкие, как тени, умчались прочь олени. И пришлось, ребята, волку зубы положить на полку. А на полку зубы класть – это небольшая сласть. Серый волк 2 дня крепился, все терпел невольный пост, а на 3-й день вцепился в свой же серый волчий хвост. Видите, все звери спрятались кто куда, а волк один сидит и покушать ему нечего. Расстроенный сидит. Не знает, что же делать. Даже от горя вцепился в свой собственный хвост. Так вцепился он, беднягу, что охотно дал бы тягу, убежал бы. Да шалишь, от себя не убежишь. И не в силах бедный хвост проглотить, и не в силах вкусный хвост отпустить вслед за собственным серым хвостом серый волк завертелся винтом. Он вертелся и кружился, он крутился и вращался, и само собой понятно, он в кого-то превращается. Видите, он как все бегал вокруг за своим хвостом. Он за хвостом, хвост от него, бегал, бегал, и в кого же он у нас превратился? О, посмотрите, что получилось. А когда он стал торчком, было поздно, стал волчком.
не сердитым, не голодным, а веселым, беззаботным, пестрым, звонким и блестящим, самым-самым настоящим, замечательным волчком. Сам мечтая о таком. Уж теперь он никого не обижает, и его за это каждый уважает. И поет теперь он песенку иную, развеселую, смешную, заводную. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, кого хочешь закружу. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, я с ребятами дружу. То-то. Видите, теперь волчок крутится и со всеми ребятами дружит. И лягушки, и мышата, и ежик, и олень, и заяц, птички, белочка. Все дружат с этим волчком. Лучше дружить, чем злиться и есть маленьких животных. А сейчас мы с вами прощаемся. Всего вам доброго. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Пока!